еще раз добрый вечер. Прочитаю пару новых стихотворений, поэтому прошу прощения, что не наизусть. Называется «Кафе де Флор». «Кафе де Флор» находится в Париже. «Не бойся долгой дороги, вытащи меня из берлоги, приезжай, подними меня с пола. Ты не захочешь снимать туфли, глядя на этот пол. Я не пью больше виски с колой, я не выношу из избы ссора. Я, наверное, пьян или умер. Отвези меня в кафе де Флор. Я давно не прошу у Бога, и от тебя не потребую много. Ты отказать не сможешь, глядя в мои глаза. Моя душа нараспашку, мне бы только погладить рубашку. Взлетная полоса у дома, нам нужно в кафе де Флор. Я готов не зудеть своей чушью в твои изящные чудные ушки. Ты и так прилично устала, годами слушая эту чушь. Знаю, пахнет вчерашним виски, прости, что ушел по-английски. Быть может, меж нами стена, но прошу, прошепчи таксисту угол Сен-Жермен и Сен-Бенуа. Слышишь, сегодня играет джаз, я прошу, останься еще на час. Ты же помнишь, здесь не разводят мосты. Шабли всего по 12 евро, успокаивает мои нервы. Давай оставим весь этот спор, забудем все, как проклятый сон. Весной в Париже, в кафе «Де Флор». Стихотворение называется «Безумие». Только не подходи к ней, не прикасайся, не надо, я не обрадую, я буду каяться, гореть в аду, да и ладно, на этой четвертой планете от солнца, мне терять нечего, замок и решетки, земля и лопаты, мне фиолетово, одноклеточно. Похоже, если упорно не рыть, не работать, не будет золота. За строчки не выдается хлеб, а сердце давно исколото. И снова шайбы не хватит одной для форы и тотала. И к 30 буду психом с седой башкой и сознанием распоротым. А она — свет. Она та, что сияет ярко. Ночи без нее — это муки и алкоголь. Ее взгляд — подарок. И я стеречь ее сон, буду псом у нее под аркой. Если мне не спасти себя, то ее защитить от ветра, от грубых рук и жестоких слов, обещаю, крепко. Ее стон со мной, самый первый стон, мы звучим, как флейта и саксофон. Моя жизнь — сомнение, причал, перрон. Если разлучит нас июльский зной, я в своей штрафной буду сыпать соль. Подмигну тебе грустным семафором, но не зачеркнуть теперь этот рай весной. Ты вернешься вновь в этот серый город, в дни, когда листва начинает падать. Чтобы целоваться, я сбрею бороду, прибегу к тебе псом на мягких лапах. Если буду жив, если буду нужен, если не поставлю я свою душу, даже выиграв, все, я уже укушен. Ты такая юная и красивая, мне не выбраться, не та сила. Я лечу над гнездом кукушки, а безумие сложно терпеть. Если страшно, возьми подружку, приходи на меня посмотреть. Спасибо.